сегодня я вам расскажу, как робится вот такая штука на кубике рубите 5 на 5. вот так вот. штука называется Петром. Вот смотрите, А цепь Петра называется чекборд. И зараз я вам расскажу, как работать, собственно, это, Собственно говоря, и сам чекборд. чек это я, просто богато, а играется с клубом 5 на 5, и хочется забыть через год. Я не знаю, я кто, но мне вот хотелось бы дуже долго. Такой сегодня и ранку я думаю методику для себя. Итак, после забровки рубика 5 на 5, теперь давайте с початку. Рухнем. Ось так от зіранні. Ось ці Десь два рази прогород. Далі тут два рази. Десь ось тут середню рані. Далі перегортаємо кубок і вниз два рази. І вниз нас виходить щось такі от хрестики. Далі перегортаємо таку ж саму дію з ось так от центром. Я вот чек. Я в нас чекборд. Дякую за перегляд. Та, ну... Всем... подписывайтесь на мой канал. Да? Пока